Всем привет, с вами снова я, Денис. Это реакция на... Всем привет, с вами Кобяков, и вы на моем канале. А это значит, что сегодня будет вкусный и интересный ролик. А еще он будет крутой, потому что он связан с ТикТоком. И как вы знаете, я достаточно неплохой тиктокер, у меня там больше 4 миллионов подписчиков. И я не мог не наткнуться в рекомендациях на ролики, связанные с едой. Это лайфхаки, готовка и все остальное. Поэтому сегодня я выбрал 7 съедобных лайфхаков из ТикТока, и их буду проверять. Поехали! Для первого лайфхака нам понадобится ананас. Я думаю, многие из вас видели этот ролик, когда мужик просто бьет ананасом по столу, и у него просто потом получается доставать вот эти вот кусочки. Так, начинаем проверять. Для начала ставим ананас, и нам нужно выкрутить вот эту вот верховину. Офигеть! Реально получается. Я прям чувствую, смотрите. Обалдеть! Никогда не мог подумать, что верховину так легко снять. Кстати, она похожа на кактус. Может, ананас это и есть кактус? Ладно, откладываем ее. Дальше нам необходимо взять ананас крепко и стучать им по столу. Пока что похоже на бред. Дальше его нужно положить вот таким образом и, придавливая, раскатывать по столу. Это бред, 100%. Начал течь сок. Продолжаем стучать. Не уверен, что это получится, потому что выглядит это максимально бредово. Пока что не получается достать, попробую еще сильнее побить. Ну, как вы видите, из этого ничего не вышло. Либо у меня не спелый ананас, хотя пахнет он обалденно, либо этот лайфхак не работает. Ну, по крайней мере, можно сделать вот так и поесть ананас таким образом. Переходим к лайфхаку номер 2. Лайфхак номер 2 рассказывает нам о том, что мы можем приготовить пиццу на обычной сковородке всего за 5 минут. Лично я не верю. Для этой пиццы нам понадобится сыр, кетчуп, мука, яйца, сметана, подсолнечное масло, укроп, петрушка, помидоры и колбаса. Для начала начнем с колбасы. Мы ее берем и нарезаем ее на кусочки. Будет достаточно. Дальше берем помидорку, ее также нарезаем. Готово. Кстати, перед началом готовки я засек время. Проверим, за 5 минут получится или нет. Следующее действие в этом рецепте – приготовление теста. Берем миску, вбиваем туда 2 яйца. Добавляем 5 столовых ложек сметаны. 4, 5. Слегка это перемешиваем. Дальше добавляем 1,5-2 ложки муки. И перемешиваем все это миксером. Смазываем сковороду маслом и заливаем тесто. Дальше смазываем все кетчупом. Вот так вот, прямо наверх. После кетчупа добавляем укроп, колбаска, помидорки. И сверху все это посыпаем сыром. Украшаем петрушкой. Итак, прошла ровно минутка. Отрезаю кусочек и сразу буду пробовать. Больше на самом деле похоже на омлет. Но сыр как тянется. Пробуем. Реально вкусно получилось. И прикиньте, мы почти справились со временем. Я бы такое себе на завтрак приготовил. Забирайте рецепт и повторяйте дома. А мы переходим к третьему лайфхаку. Продолжаем готовить, и в этом рецепте мы приготовим сытную закуску под любимый фильмец. Кстати, ребята, после съемок часто прихожу домой и не знаю, что посмотреть. Там фильмы, мультики всякие разные. Может, вы мне можете посоветовать? Напишите в комментарии ваши любимые фильмы и мультики. Мне будет интересно почитать и что-нибудь обязательно посмотреть. Для этого блюда нам понадобится лаваш, сыр, шампиньоны, помидоры, перец, кетчуп, яйцо, кунжут, колбаса и немного поварских навыков. Для начала разворачиваем лаваш. Далее берем нож и отрезаем вот так вот до середины. Перемещаемся на доску. Берем колбасу и отрезаем кружочки. Далее идут шампиньоны. Их также нарезаем. Помидорка. Ее нам необходимо нарезать кольцами. Половинки будет достаточно. Далее перец. Его нарезаем мелким кубиком. Далее берем кетчуп и отправляемся смазывать лаваш. Лаваш промазали. И начинаем выкладывать ингредиенты. Сначала берем колбасу, выкладываем на одну половинку. Далее шампиньоны, помидоры. Помидорам добавляем немного перчика. И на последний сектор нашего лаваша выкладываем сыр. Далее это все заворачиваем.
Вот так. Главное не порвать лаваш. Перекладываем на противень. Смазываем сверху яйцом. Посыпаем кунжутом. Мне кажется, не получается. И отправляем в духовку при 180 градусах на 5-10 минут. Ну, что я вам могу сказать? Поскольку это лайфхак из ТикТока, то на внешний вид, в принципе, можно не обращать внимания. Самое главное – это вкус. Отрезаем кусочек. Выглядит, как будто это сложенная пицца. Скажем так, на 5 по 10-бальной системе. Каждый раз под фильм бы я такое не готовил. Ну, потому что, ну вот как-то не так. Ладно, я уверен, вам понравится следующий лайфхак, потому что он мне только по названию нравится, и я уверен, это будет безумно вкусно. Поэтому не терпится скорее перейти к нему. Погнали! Сырные палочки! Ребята, это будет безумно вкусно. Мне даже не нужно сомневаться. Сырные палочки любят все. Они даже в Макдональдсе есть. Рецепт лайфхак, он максимально прост, поэтому начинаем готовить. Для начала берем сыр и режем его на палочки. Так. Далее берем шпажки, протыкаем сыр. Получаем вот такие вот мороженки. Берем яйцо, панировочные сухари и муку. В сковородку наливаем очень-очень много масла, чтобы получился фритюр. Далее берем нашу сырную палочку, обмакиваем ее в яйце, в муке, еще раз в яйце и в панировочных сухарях. Отправляем во фритюр. Прошла буквально минута. Посмотрите, как это обалденно выглядит. Выкладываем на салфетку, чтобы промокнуть лишнее масло. И пробуем. Вы посмотрите, как тянется сыр. Это просто обалдеть. Это отвал. Это 10 из 10. Ну а мы переходим к следующему лайфхаку. Ой, наелся я, конечно, сырных палочек, просто отвал башки. Но мы еще не закончили и продолжаем готовить по лайфхакам из ТикТока. И следующее блюдо у нас будут сосиски в тесте. Но я вам покажу подачу, которая подойдет для большой компании. Для начала берем слоеное дрожжевое тесто, посыпаем стол мукой и начинаем раскатывать. Выкладываем сосиски. Отрезаем тесто, заворачиваем. Так, шовчик. Как я уже и говорил, это сосиски в тесте для большой компании. Для этого мы берем уже завернутые сосиски в тесто и режем их на вот такие вот равные кусочки. Далее берем противень, смазываем его маслом, выкладываем сосиски. Дальше смазываем это все взбитым яйцом для золотистой корочки. И посыпаем все сыром. И отправляем в духовку буквально на 10 минут при 180 градусах. Ребята, пока наше блюдо готовится, я хочу с вами кое о чем поговорить. На канале почти 100 тысяч подписчиков. Это значит, что уже совсем скоро мы получим первую награду, серебряную кнопку. Это очень круто, и мы очень классно растем. Но нам нужно немножечко поднажать. Если вы еще не подписаны на канал по каким-либо причинам, и ваша кнопка под этим видео горит красным цветом, обязательно нажимайте на нее, чтобы она стала серой. Подписываясь на этот канал, вы получаете кучу классных рецептов и все, что связано с едой. Всего одна кнопочка отделяет нас друг от друга. Нажмите на эту кнопочку, подпишитесь на канал и приятного вам аппетита. Пахнут сосиски просто балдежно. Напоминаю, что это сосиски для большой компании, поэтому можно вот так вот их разделять. Далее брать шпажку, макать в любимый соус. У меня, кстати, это сырный. И пробовать. Сосиски получились просто пушка. Очень вкусно. Записывайте этот лайфхак-рецепт и готовьте. Marvel's WandaVision. Alle Episoden der ersten Staffel. Es ist eine Sitcom. Und in den Hauptrollen zwei Avengers. Eine Visionäre. Готовьте дома. С ананасом у нас не получилось, надеюсь, получится с другими фруктами. Тем более сладенького у нас еще не было. Для следующего лайфхака рецепта нам понадобится апельсин, лимон, киви и много-много сахара. Для начала берем апельсин и разрезаем его напополам. Дальше отрезаем колечко. Далее лимон. Повторяем такие же действия. Киви. Далее нам необходимы шпажки. Насаживаем наши фрукты на шпажки. Получаем вот такие вот мороженки. Далее берем много-много сахара и засыпаем его в кастрюлю. Объясняю, зачем в кастрюлю. Мы будем делать из сахара карамель. Включаем плиту. Самое главное, постоянно перемешивать сахар, чтобы он не пригорел. Теперь берем киви, опускаем в карамель и быстро опускаем в ледяную воду.
Далее лимон. Получилось не так красиво, как это было в ТикТоке. Лайфхак не сработал. Попробуем, как это получилось на вкус. Если вы не хотите, чтобы мама потом вам дала трынделей за то, что вы испортили килограмм сахара и кучу вкусных фруктов, лучше это не повторяйте. Лайфхак не удался. Это я больше готовить не буду. Ну что, вот мы и пришли к 7-му лайфхаку. Это лайфхак такой бонус. Когда ваш стол уже полностью накрыт, я покажу, как можно его украсить красиво нарезанными апельсинами. Смотрите, как это получается. У нас получаются вот такие вот корзиночки. И заметьте, внутренности все порезаны на одинаковые кубики. Сейчас покажу, как это делать. Итак, есть апельсин. Разрезаем его напополам. Затем отрезаем попку. Вырезаем вот так вот все внутренности. Попку возвращаем на место. И получаем вот такую вот корзиночку из апельсина. Далее мякоть апельсина нарезаем на крупный кубик. Берем корзинку и засыпаем мякоть. Какие плюсы? Не нужно мыть много посуды и удобно использовать на вечеринках. Вот так вот взял корзиночку и кушаешь. Ну что, ребята, вот такой вот ролик у нас получилось. Сегодня мы проверили 7 лайфхаков, связанных с едой из ТикТока. Что-то у нас получилось, что-то не получилось. В любом случае, вы можете все это попробовать и написать в комментарии, получилось у вас или нет. Надеюсь, вам понравился этот ролик, поэтому попрошу вас поставить лайк.